Всем привет, меня зовут Мила. Вы видите подготовленные джинсы красных оттенков, коралловых и черные. Но черные потом не понадобились, но в кадр попасть успели. Далее это штора бархатистая. Я не знаю, как эта ткань называется. Она тянется во все стороны, в работу пойдет. Также тянущаяся, как резинка, топ блестящий. Специально покупала его в секонде для рукодельных работ. А это красивая джинсовая юбка. Она стрейчевая и хорошо подойдет для обтачек. Далее все эти тканюхи я нарезала на разные кружки, овалы, полуквадраты и клеем карандаш. Это сухой клеистик. Клею на ткань основу эти лоскутки. Клей можно брать любой фирмы, они все справляются со своей задачей, потому что клей мы используем в качестве сметки или иголочек, булавочек, чтобы просто эта ткань приклеилась и зафиксировалась на основной ткани, и мы спокойно могли стягать, не переживая, что это все куда-то поползет. Овалы у меня разного размера, и еще я делала маленькие, чтобы закрыть вот эти дырочки между основными деталями. Иногда я их закрывала сверху, иногда подкладывала под низ, но делайте как вам удобно, я показываю как бы разные варианты. Сейчас я перехожу к основному чертежу своего изделия, которое я буду шить из этих полотен. Сейчас перед вашими глазами раскрою виниловой пленки. Будут детали, на которых пленка только с верхней стороны. Есть одна деталь, пленка нужна с двух сторон. Ну, как нужна. Я просто делаю изделие, которое не будет промокать. И можно будет в любую погоду им пользоваться. Поэтому у меня в приоритете виниловая пленка. И, как всегда, подкладка из водоотталкивающей ткани. Для иностранных зрителей я сделала титры на английском языке. Еще на видео есть субтитры на разных языках. Ну а остальным зрителям все будет понятно из моих голосовых объяснений. Итак, по чертежу верхняя часть это тело первой сумки. Второй меньше прямоугольник это соединение этих сумок. И вторая сумка это ниже прямоугольник. Длинный прямоугольник это дно, которое переходит в бока. И на развороте листа слева вы видите куб. Это как будет выглядеть одна сумка. Вот, собственно, так выглядит мой сэндвич: первый слой это виниловая пленка, второй наборная ткань ну, можно сказать, лоскутное шитье, и далее идет подкладка. Все хорошо держится, клей уже высох, и можно спокойно стягать иголка вязнуть в нем не будет. Если вы уже все приклеили, и вам срочно нужно пустить под машину полотно, можете его прогладить утюгом, тем самым быстрее высушить клей. Не бойтесь, никаких пятен на ткани не проступит от клея, все останется чистеньким. Цветные полотна это будут... Передняя часть сумок, задние части сумок будут вот из этой бордовой бархатистой ткани. Далее я выбираю любую лапку для стежки. Стежка может быть художественной, квадратиками, треугольничками, кружочками, все, что вы захотите. Главное, все это хорошо застегать, и чтобы вы были довольны своей работой. Я выбираю шагающую лапку, потому что мне нужно сохранить идею комплекта, который начался год назад шиться. Да, у меня был красный, монохромный рюкзак. Я оставлю для вас ссылку в описании. Посмотрите на это изделие, оно очень красивое. И вот тот рюкзак был тоже в красных оттенках, под виниловой пленкой, и стегался он тоже шагающей лапкой квадратиками. Это изделие будет шиться как бы в комплект к тому рюкзаку, и поэтому вся идея декора сохраняется в этих сумках. Так как полотна все большие, там еще не только будут полотна, вот, которые вы видели, еще будут большие клапаны на сумках. И работы по стежке много, хоть она и такая просто линия, стягание, о чем не думай, ориентируйся на ширину лапки и все. Но по времени это занимает, конечно, не 5 минут, все до единого полотна я стягала в течение трех дней. Но это не значит, что я вот в 8 утра педаль в пол и всем там вечера я вывалилась из машины. Нет. Это и домашние дела решались, какие-то бытовые, да, и походы по каким-то там магазинам, ну, все такое, как обычно мы жизнь ведем. Было время, садилась, стегала, было желание, садилась, стегала, без напряга, так сказать. И вот эти вот полотна, которые у меня дно и бока, это самые длинные, я думала, это будет самая нудная работа, я просто рухну на них, но нет, как оказалось, их стегать легче, потому что не отвлекает ничего взгляд, Рисунок вот этот, который наборной лоскутный блок, он не рябит в глазах и стегать, конечно, однотонное, ну почти однотонное полотно намного легче. Вот эту полосочку винила я добавила, мне по ширине не хватало кусочка. И вот когда я застегала полотно, он просто визуально растворился в этой стежке, его не видно. Сделала его нахлест с основным кусочком. Если вы будете шить такие сумки по моим размерам, кстати, берите эти размеры, четко они подойдут. Это универсальные размеры для того предназначения этих сумок, для которых они шьются. Не хочу заранее все объявлять и рассказывать. Мне хочется дать вам время на переварить и дать вам время на догадаться, что же это сумки и для чего они. Я думаю, что многие уже поняли, что это за изделия. Пожалуйста, напишите свой вариант в комментариях. Будет интересно почитать. Если вы захотите сшить такую сумку, то вот эту деталь самую длинную, может быть, кто-то боится ее, вы можете разделить ее на три части, то есть дно отдельно, бока отдельно. В общем, вариантов масса, как избежать какой-то большой масштабности, тем более можно не стегать просто из джинсовых полотен нафигачить эти все изделия, сшить и все. Я как всегда от всей души благодарю вас за то, что вы находите время заглянуть на канал, пообщаться, посмотреть и хорошо провести время. Желаю вам крепкого здоровья мирного неба над головой всех люблю всех целую и всем пока. И да не забудьте пожалуйста подписаться если кто не подписан, чтобы не потерять следующее видео, где будем собирать уже полностью изделия и смаковать его красоту фотосессию с этими сумками.